Всем привет, меня зовут Артем, и в данном уроке мы с вами будем моделировать будильник в Blender. Итак, первым делом изменим тип рендера на CyclesRender и удалим из сцены куб. Вместо куба добавим в сцену UV-сферу, увеличим немного масштаб, перейдем на вид спереди, ортогональный вид, повернем сферу по оси X на 90 градусов, R, X, 90. Теперь перейдем на вид сбоку, режим редактирования, режим отображения Wireframe, снимем выделение из всего, нажмем клавишу B и выделим данную часть нашей сферы. Не выделенными остаются 3 ребра от центра. Нажимаем Shift-D. Таким образом мы создаем дубликат. Нажимаем Y, чтобы сместить его по оси Y. И кликаем левой клавишей мыши. Таким образом у нас создается еще один объект. Теперь отделим его от основного, так как это один общий объект. Нажмем клавишу P. Выберем первый пункт Selection. Теперь это у нас два отдельных объекта. Уменьшим его по оси Y, нажмем S, Y, 0.4 и Enter. Сгладим теперь данный объект, применим к нему Smooth Shader. Затем перейдем на вкладку модификаторов, добавим для него модификатор Solidify и установим толщину равную 0,1. И также добавим еще модификатор Subdivision Surface и установим оба его значения в уровень 3. Таким образом у нас получился вот такой объект. Перейдем на вкладку материалов, создадим новый материал и изменим его тип на глаз. Все, перейдем на вид сбоку и подвинем данный объект в правую сторону нашей сферы. Снова выделим нашу центральную сферу, перейдем в режим редактирования, режим Wireframe и выделяем данную часть нашей сферы. Таким образом остаются невыделенными 4 ребра, исходя от центра. Снова дублируем их, по оси Y немного смещаем в стороны, отделяем от основного меша, P, Selection. Выделяем полностью новый наш объект, нажимаем S, Y, 0 и Enter. Таким образом у нас получилось такое плоское кольцо. Теперь нам необходимо наложить на данный объект текстуру. Изменим рабочее пространство на UV редактирование. Справа у нас наши объекты, слева изображение, где мы можем видеть нашу текстуру. Давайте сейчас еще вернемся. Создадим новый материал. Тип оставим Diffuse. И здесь напротив Color нажмем данную кнопку и выберем пункт Image Texture. Загрузим новую текстуру. Она будет прилагаться к уроку. Называется она Clock Face. Открываем ее. Теперь снова меняем рабочее пространство. Здесь выбираем нашу текстуру. Перейдем в режим редактирования. Убедитесь, чтобы данный объект у вас полностью был выделен. И нажмите клавишу U, Unwrap. И здесь мы видим, у нас создалась развертка. Все совпадает. Здесь, если переключаемся на режим отображения текстур, то мы видим, что сейчас цифры у нас немного под углом. Можем вернуться обратно сюда, перейти на вид спереди. И просто в объектном режиме, нажав клавишу R, вращать наш объект так, чтобы цифры были посередине. Вот так. Таким образом мы наложили на данный объект нашу текстуру. Перейдем на вид сбоку.
Снова выделим нашу центральную сферу. Перейдем в режим редактирования, Wireframe. Снова выделяем данную часть. Опять же оставляем 4 ребра не выделенными. Нажимаем S, Y и 0. И Enter. И теперь смещаем по оси Y, тянем за зеленую стрелочку вот сюда. Теперь снимаем выделение, снова нажимаем клавишу B и уже выделяем заднюю часть. Здесь выделяем вот столько, то есть оставляется невыделенная центральная и еще одна линия. Также нажимаем S, Y, 0, Enter и смещаем его немножко сюда. Убираем выделение, возвращаемся в объектный режим. То есть получается у нас вот такая форма. Также добавляем Shader Smooth. Переходим на вкладку модификаторов. Добавляем модификатор Subdivision Surface. Выставляем все в уровень 3. Теперь переходим на вкладку материалов. Создаем для данного объекта новый материал. Назовем его Blue. Он у нас будет синего цвета, и в дальнейшем мы будем использовать его для других объектов, поэтому лучше его назвать. Здесь тип изменяем на Mix Shader. Мы будем смешивать два шейдера. Первый это Diffuse, и второй Glossy. Здесь устанавливаем значение равным 0,2, а параметр Roughness устанавливаем равным 0. И изменяем цвет белый на синий. Я буду использовать цвет 00, 68 и 7. И точно такой же цвет используем для второго шейдера. Здесь снова можно переключиться на режим отображения текстур, выделить данный объект и расположить наши цифры на нашем основном объекте. Так, отлично. Теперь можно заняться созданием стрелочек для наших часов. Перейдем на вид спереди. Давайте сначала на вид сбоку. Добавим в сцену еще одну сферу. Сместим ее вперед. Уменьшим ее масштаб. Нажмем S, 0,1, Enter. И снова уменьшим ее по оси Y. S, Y, 0,2 и Enter. Теперь перейдем на вид спереди, режим редактирования, режим Wireframe. И чтобы нам не мешали наши данные объекты, мы их сейчас можем скрыть. То есть можем просто выделить все это и нажать клавишу H. И таким образом данные объекты сейчас не видны, пока они нам не нужны. Выделяем только что добавленную сферу, режим редактирования, Wireframe. Выделяем верхнюю часть, нажимаем B и вот так немного сверху ее выделяем. Нажимаем G, Z, 0,2 и Enter. Теперь проэкструдируем, нажмем I, 0.01, Enter. Растянем по оси X, S, X4, Enter. Снова проэкструдируем I, 0.2, Enter. И сведем все в центр. S, 0 и Enter. Вот таким образом мы смоделировали с вами стрелочку. Вернемся в объектный режим. Применим к ней Smooth Shader. Перейдем на вкладку модификаторов. Добавим модификатор Subdivision Surface в уровень 3. И теперь перейдем на вкладку материалов. Создадим для нее новый материал. Назовем его Red. Также он будет использовать два шейдера. Выбираем Mix Shader. Первый Diffuse,
второй 8. Параметр roughness устанавливаем равный 0. А цвет используем красный. Я буду использовать цвет i7 21 00. И такой же цвет для второго шейдера. Перейдем на вид справа. Создадим дубликат нашей стрелочки Shift-D и расположим его перед ним. Сейчас мы будем из данной стрелочки создавать новую. Перейдем в режим редактирования, режим Wireframe, выделим ее верхнюю часть, нажмем клавишу G, Z и наберем 0,15. Enter. Возвращаемся в объектный режим. И вот у нас получилась вторая наша стрелочка. Повернем данные стрелочки. Первую вот эту повернем на 60 градусов. R60. Enter. И вторую на 5. R5. Enter. И в завершении добавим для них еще одну сферу. Уменьшим ее размер S 0,05. И разместим ее впереди здесь. Установим для нее Smooth Shader и назначим для нее черный цвет. Все, на этом создание стрелочек закончено. Теперь вернем скрытые наши объекты в сцену. Для этого нажмем Alt плюс H. Переключимся на режим отображения текстур. Можно даже изменить отображение материала. И теперь выделяем обе наши стрелочки и сферу в центре них и располагаем их перед нашим циферблатом. И выделяем данный объект и также располагаем его впереди. Ну вот, примерно вот таким образом. Добавляем в сцену еще одну сферу. Поднимаем ее вверх. Переходим в режим редактирования, режим Wireframe. И выделяем вот эту нижнюю ее часть. И удаляем выделенные вершины. Теперь снова выделяем низ оставшейся сферы. Нажимаем G, Z, минус 0,2 и Enter. Перейдем в объектный режим. Добавим Smooth Shader. На вкладке модификаторов добавим модификатор Solidify. Толщину установим 0,1. И также добавим Subdivision Surface, как обычно, в уровень 3. Уменьшим размер данного объекта. Нажмем S 0,55 и Enter. И на вкладке материалов применим для него уже созданный ранее материал Blue. Снова добавляем в сцену сферу. Поднимем ее немного. Уменьшаем ее размер S 0,1 Enter. Приблизим немного масштаб
режим редактирования, режим Wireframe и выделяем данную ее нижнюю часть. Нажимаем G, Z, минус 0,5 и Enter. Возвращаемся в объектный режим, добавляем Smooth Shader, модификатор Subdivision Surface в уровень 3 и создаем новый материал. Тип шейдера будет Glossy. И цвет для него установим серый. Поднимем немного данный объект, чтобы вот так он располагался. И теперь выделяем оба данных объекта, переходим на вид спереди. Повернем их R40 градусов примерно. Даже, наверное, много. Ну, в общем, здесь не столь важно, здесь можно и на глаз. И создаем дубликат. Смещаем его по оси X и разворачиваем в противоположную сторону. Теперь выделяем лишь данный объект, снова создаем дубликат, смещаем его по оси X в центр и также еще немного его чуть-чуть повернем, чтобы исходил он из центра наших часов. Так, с этим закончили. Ну и касательно моделирования осталось добавить нам нижнюю часть, ножку для нашего будильника. Добавляем всю ту же сферу, сместим ее немного вниз, уменьшим по оси Y, S, Y 0.5. Получилась вот такой формы сфера. Теперь снова нажимаем S, Z 0,25. Перейдем на вид спереди, режим редактирования, Wireframe. И выделяем половину данного объекта, также с центральной его частью. Нажимаем S, Z, 0 и Enter. Возвращаемся в объектный режим. Добавляем шейдер Smooth. И по традиции модификатор Subdivision Surface в уровень 3. Переходим на вкладку материалов и назначаем для данного объекта уже созданный ранее материал Red. И теперь располагаем данный объект так, чтобы он пересекался с нашими часами. Так, на этом моделирование часов мы закончили. Теперь уже займемся настройкой сцены и освещения. Добавим в сцену плоскость, увеличим ее в 3 раза и расположим так, чтобы наши часы стояли на ней. На вкладке материалов создадим новый материал для плоскости. Тип Diffuse, а цвет изменим на 74, B4 и 7. И теперь добавим в сцену еще 2 плоскости, которые будут нашими источниками света. Добавляем плоскость, также увеличиваем ее в 3 раза. Поворачиваем по оси Y на 45 градусов. Поднимаем по оси Z на 7. И сместим ее сюда немного в сторону. На вкладке материалов создадим новый материал.
Тип выбираем Emission. И силу свечения устанавливаем равную 10. Теперь добавляем еще одну плоскость. Также увеличиваем в 3 раза. Поворачиваем уже по оси X на 45 градусов. И поднимаем по оси Z на 5 единиц. И ее чуть-чуть можно вот так сместить влево. Также создаем новый материал. Тип Emission. И сила свечения равная 10. И последнее осталось настроить камеру. Перейдем на вид из камеры. И выставим камеру перед часами так, как нам нравится. Ну вот примерно так. Перейдем на вкладку рендера. Здесь, в принципе, можно сделать пробный рендер с количеством сэмплов равным 10. Давайте сейчас это сделаем. Вот такой получился результат. В принципе, все устраивает. И теперь уже можно выставлять нужное количество сэмплов. Для чистого изображения 1000 это, скорее всего, минимальное значение. А лучше даже и 2 выставить, если позволяет мощность компьютера. И выставив нужное количество сэмплов, нажимаем F12 и ждем финальный рендер сцены. На этом урок закончен. Всем спасибо. Пока.